составление бюджета на 26 год кадмин использовал курс ну вообще что вы правильно поняли когда рассчитывают бюджет берут как бы ожидаемый курс доллара или как ее называется экспертный и какой курс 45 гривен 70 копеек хм. сразу возникает вопрос постойте так вот Сейчас по 41 куплю. Потом по 48 продам. Так, неплохо. Ну да, действительно. Если продашь по 48. А если не... Не лякайтесь, не лякайтесь. Видео зараз будет продолжено. Это такая маленькая рекламная пауза. Дивіться, я зараз хочу больше делать экономических видео. Честно говоря, мне этот политический срач уже набрид далее никуда. Але... Но Більше буде економічних відео для спонсорів мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває. Це економіка, але така як для чайників. Дуже простенька, щоб зрозуміла. І клуб економічної мудрості це вже продвинута економіка. Так що агітую вас ставати спонсором мого каналу буде цікаво. я вам розповім таке, що інші вам точно ніколи розповідати не будуть. Не продаж, а... Мы уже догадались, что я тут интригу, интригу, интригу держу. Надо смотреть. Когда утверждали бюджет на 2025 год, ну сейчас 2025, тогда при расчете курса доллара использовали 44 гривны 30 копеек. Скажите, по сути, так вот, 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 Да, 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 вы совершенно правы. Не то. Понимаете, какая ситуация? Да, действительно, Кабмин, когда рассчитывает бюджет, он использует так званый ну, прогнозный, экспертный курс. Для чего? Бюджет у нас в гривне, но часть налогов так или иначе привязана к валюте. Какие налоги? Импорт. Вы же понимаете, что импорт нам заходит, перемножается на курс, НДС, там, при необходимости акцизы, пошлины и получается доход. И по этой причине, да, действительно, Кабмин, когда рассчитывает бюджет, ему нужен какой-то курс. Ну иначе никак. Ну а как, как рассчитаешь?